Евреям, 13 глава, 14 стих. Ибо не имеем здесь постоянного града, но ищем будущего. Господь, Ты песнь моя, летящая века, мой Бог, мой Господин, моя отрада. Хранит меня от бед рука Твоя, и без Тебя мне ничего не надо. Иисус Христос, опора мне в пути, я с Ним дойду в небесную обитель, где будет Он меня всегда пасти. Из злачных пажитей реально я достигну. О небо синее, предел моей мечты, там никогда не будет больше боли. В хрустальном воздухе небесной чистоты увижу Бога на сапфировом престоле. Настанет день, я с церковью своей войду в небесные чудесные просторы, и зазвучит вовеки песнь песней о нашем вечном всемогущем Боге. Все горизонты Он откроет нам. О, дивный край, небесные просторы, и воспоем мы славу небесам, сольются наши с ангельскими хоры. О, пилигримы, время тьмы пройдет, мужайтесь, свою веру созидайте, и да поможет нам в пути Господь. За все Ему хвалу и честь воздайте. Пусть в каждом сердце песнь песней звучит, спасенные, на миг не уболкайте. Бог — наша песнь, а небо — наш магнит. Идти в пути, друг другу помогайте. Ликуйте, радуйтесь, друзья. Бог — наш Отец, и Он нас не оставит. Терниста и узка наша стезя, но в небесах Отец детей прославит. Аминь. Слава Богу.